Итак, первая серия сериала «Соседи». Ой, наконец-то я в парк пришла. Капец, что за фигня? Не хочу я в этот тупой парк. Ненавижу этот парк. Ого, тут все изменилось. Никогда в этом парке не была. Интересно, что же тут изменилось? Вау, как круто. Посижу здесь. Да, сразу же за коктейль девушка взялась. Ладно. О, поиграю в баскетбол. Или в футбол. Или в волейбол. Ладно. Ого, вкусняшки. О, велики. Возьму-ка этот велик. У-у-у, как круто. Так. Пел и пел. Так, надо бы пойти проведать, что там еще есть. Оставлю коктейль пока здесь. Ауч! Ты что, поаккуратнее не можешь? Извини, пожалуйста, извини, пожалуйста, извини. За что я сюда пришла? Да, что я наделал? Надо будет догнать эту девушку. Ну, извините, пожалуйста, извините. Не прощаю тебя, ненормальный мальчик. Ну, мы же с вами соседи, извините, пожалуйста. Ладно, извиняю. Ох, наконец-то меня хоть кто-то извинил. Ах, ладно, посижу за компом. Ого, пирог. Блин, что мне сделать для нее, чтобы она со мной была? Даже еды в холодильнике нет. О, идея. Возьму ей этот сэндвич. Она по-любому любит сэндвичи. Да кто там? Кто? Это я, Майкл. Я не знаю никакого Майкла. Вы ошиблись, наверное, дверью. Да стой, это я тебя на велосипеде, тот, который сбил. Ого, сэндвич. Спасибо. Может, ко мне на чай? Ну, пойдем. И потом ты такой, на, и я упала. На, ешь пирожное. О, спасибо. Как это вкусно. Спасибо тебе, то, что пригласил меня сюда. Это тебе не за что. Бери еще. Вау, как вкусно. Как ты так готовишь? Да, обычно. Просто купил. Ну, с тебя понятно. А себе сколько мы тут просидели? Ладно, мне пора домой. Ну, давай, пока. Да, как мы долго тут просидели. Завтра надо будет покупать. Завтра, наверное, надо будет покупать уже еду. Фух, ладно. Выключаю свет и ложусь спать. Надо бы переодеться. И завтра я уже буду покупать себе. Буду покупать себе животного. И, конечно же, буду покупать себе еду. Вот на чем закончилась наша первая серия.